вкусного всем рецепт холодного литовского борща шалти борщай в сети тьма но лишь часть из них может считаться по-настоящему литовским дело в том что часто в рецепты вводят то уксус то сметану то лимонный сок но лишь в Литве знают добавка делающая шалти борщай настоящим это маринованная в яблочном соке красная свекла иногда называемая винегрет или как говорят в Украине буряк Мясо в борщ не добавляют, но добавка в прикуску в виде горячего отварного ароматного картофеля превращает его в нечто фантастическое. Мы дадим рецепт и маринованной свеклы, и самого борща. Начнем с маринованной свеклы, а точнее с ее варки. Полтора килограмма самой бордовой, самой сладкой и самой сочной погрузим в воду, доведем до кипения и будем варить около полутора часов на такой объем. Заодно отварим яйца штуки 3, минут 10 необходимо кипятить, а затем охладить. Кстати, параллельно отварите картофель в соленой воде, целиком. Свеклу можно варить и меньше, все зависит от сорта. Поэтому проверьте, если спичка легко входит в клубни, без хруста, значит она сварилась. Отправьте сразу ее охлаждаться в холодную воду. Охлаждение поможет вам легче ее очистить. Отрезали вершки, отрезали корешки и кожица сама сходит, если вы, конечно, охладили ее сразу после варки. Это происходит от перепада температуры. Чистим всю свеклу для того, чтобы ее натереть. Я использую терку мясорубки кухонного комбайна крупную, но вполне можно использовать и обычную терку, хотя при большом объеме удобнее все-таки механизированная терка на ней быстрее можно натереть большее количество. Ведь то, что мы готовим, не на один раз. Затем натертую свеклу выкладываем в кастрюлю. Заливаем яблочным соком пол-литра. Яблочный сок желательно использовать натуральный, чуть сладковатый, но все-таки больше кислый, чем сладкий. Если сок сладковат, придется или разбавить кислым магазинским соком, или добавить чайную ложку лимонного сока, что нежелательно, так как это будет уже не аутентично. Добавим парочку лавровых листиков и 3-5 зерен черного перца. А также соль пол столовой ложки. Вообще соль добавляют на 3 килограмма свеклы 1 литр сока и 1 столовая ложка соли. Перемешаем. После доведения до кипения кипятим на среднем огне, помешивая около 5 минут. Затем выключите огонь и дайте остыть. У нас получилось 2 килограмма маринованной свеклы. И не вся она пойдет сейчас в борщ. Остальное можно закатать в банке или отправить в холодильник. Она хороша и как салатная добавка, а не только компонент литовского борща. А в борщ нам еще понадобятся огурцы, 200 грамм 200. Их просто нарежем небольшими кусочками. Это народная кухня. И зелень, укроп и лук, примерно грамм по 30. Без корешков и без жестких стеблей, конечно. Зелень мелко нарежем. Она и украсит, и придаст настоящий характерный вкус. Укроп и лук тут важны. В кастрюлю засыпаем огурцы. Засыпаем зелень. Добавляем маринованную свеклу. Пол килограмма. Кстати, ее в Литве давно выпускают промышленным способом. В баночках-консервах. Маринованная свекла в яблочном соке. А у нас лучше, у нас домашняя. Добавим щепотку соли и зальем литром кефира. Вообще сметана в этом борще не используется, традиционно это только кефир. Тщательно перемешав, дадим чуть настояться, с 5-10 минут и можно подавать. Это очень-очень простое блюдо с минимумом ингредиентов, аутентичное и настоящее литовское, и очень вкусное и освежающее. Яблочный маринад свеклы придает не только кислинку, но и совсем легкую сладость и фруктовый оттенок. Свекла помимо цвета и вкуса, также несет в себе сладость, отличимую от яблока. И все это в молочно-кислом облаке с овощами прекрасно освежает, доставляя еще и удовольствие от вкуса. Обязательно половинка яйца, и не только для красоты, а и для создания бархатности вкуса. А в прикуску с горячим, обязательно горячим картофелем, посыпанным солью, именно с помощью его вы будете добавлять соленость, дает ощущение настоящего удовольствия. Приятного аппетита, или Илисканаус! Спасибо за то, что смотрите канал Корчма. Подписывайтесь, наслаждайтесь едой и будьте здоровы!